смотри. Вот, смотри, пожалуйста, вот видишь, вот, и вот я его хочу закрыть туда, то есть вот это туда поставить, я его купил уже. Туда поставить, и потом в это, потому что там углубиться чуть-чуть, вот эту купить. Надо купить вот такую отражатели, они называются, чтобы она вот как поставить, чтобы вот, ну, чтобы она была чуть углублена, да, вот примерно, чтобы она сантиметр была углублена, и все. Можешь купить, пожалуйста, если нет, тут возьму.